приятно мне видеть вас. 오수왕 선교사님과 알고 지낸 지 매우 오래됐습니다. Вообще я с пастором Мо знаком довольно-таки давно. 학교 다닐 때부터 선교에 굉장히 열정이 있으셨고 Пока мы учились в теологической семинарии, я помню, этот человек был такой горячий. 또 여기 와서 이렇게 선교를 아주 잘 감당하고 계신 것을 보고 굉장히 기쁘게 생각합니다. Здесь он служит успешно, ведет миссионерское служение, и я, честно, рад за него. 신학을 공부한다는 것은 교회를 위해 존재하는 행위입니다. Вообще изучать теологию нужно ради церкви. 그러니까 쉽게 말하면 Проще говоря, 공부하는 것이 교회를 이끌어가는 것이 아니라 то, что мы с вами учим, вот эти знания не поведут церковь. 교회가 있고 그것을 해석하는 것이 공부라는 것이죠. То, что церковь стоит, и мы ее как-то толкуем, вот это и называется учеба. 그러니까 신학을 아주 잘해야 사역을 잘하는 것이 아닙니다. Поэтому можно сказать так, нет такой формулы, хорошо знаешь теологию, значит хорошо служишь. Так не бывает. 사역이 잘 되는 곳에 좋은 신학이 있는 것입니다. Наоборот, там, где хорошее служение, там что? И хорошая теология. 그러니까 여러분들이 꼭 이론에 매여 있지 마시고 Поэтому я прошу вас не привязываться так к этой теории, 성령이 인도하시는 대로 자유롭게 사역하시길 바랍니다. но чтобы служили в свободе Святого Духа. 저희 같은 이제 신학자들은 그런 것을 해석하고 그런 것들을 체계화하는 그런 역할입니다. Такие теологи, ученые, как я, занимаются тем, что это просто систематизируют и поясняют людям. 오늘 저는 그 초대교회사를 가지고 여러분들과 함께 3일 동안 세미나를 좀 하려고 합니다. Хочу проводить с вами трехдневный семинар на тему «История первой или ранней церкви». 고대교회사라고도 하는데 예수님 이후부터 이제 중세가 시작되기 전까지를 가리키는 말이죠. Это вот промежуток истории от начала первой церкви после вознесения Иисуса Христа и до Средневековья. 그러니까 이제 그 처음 시작은 여러분들이 예수님 이후에 예수님 이후부터라는 것을 이제 아시는데 끝은 어딘지 좀 모르실 수 있어요. Мы все знаем, что начало церкви – это Иисус Христос. Я думаю, что мы не знаем тогда, где конец или завершение этого. 이제 중세가 시작되기 바로 전이 끝인데 Вот буквально перед началом Средневековья это получается конец. 중세가 시작되는 그 분기점을 학자들은 게르만족이 유럽으로 로마 제국으로 국경을 넘어온 그때를 중세의 시작이라고 생각합니다. Началом Средневековья ученые предполагают то время, когда немецкие племена стали нападать на Римскую империю и расхищать ее. 로마 제국의 국경 그 바깥에 살고 있던 게르만족이 있었어요. За пределами Римской империи жили так называемые германские племена. 그 게르만족이 5세기 중엽 또는 4세기 말 이때부터 갑자기 로마 제국으로 넘어오기 시작합니다. Внезапно, где-то с конца IV и до середины V веков, они стали нападать на территорию Римской империи. 갑자기 모든 게르만족이 넘어와서 그 로마 제국 곳곳을 침입해서 점령하고 자기 나라들을 세워가죠. Внезапно атакуют германские племена территорию Римской империи и везде обосновывают свою страну или свое государство. 프랑스의, 독일의, 또 스페인의, 영국의, 네덜란드의 여러 지금 유럽의 그 나라들이 게르만족들이 그곳에 세운 나라들이 이제 지금의 모습을 띠고 있는 것입니다. Франция, Германия, Испания, Нидерланды или Голландия – это вот те страны, которые обосновались в то время, когда эти племена туда вошли, обосновали свое государство. 미스테리는 왜 게르만족이 갑자기 거의 일시에 로마 제국을 침입해 들었는가요? И загадка для всех, почему внезапно все германские племена стали просто нападать на территорию Римской империи. 몇 가지 학자들이 이론이 있는데 그 중에 가장 유력한 이론이 있습니다. Есть теория некоторых ученых, и вот та теория, которая, как бы между всеми, возможно, принята. 훈족이라는 그 족속이 서진을 했고 서쪽을 향해서 나아갔고 그 서쪽에 있던 게르만족이 그 훈족의 침입 때문에 어쩔 수 없이 로마 국경을 넘어 들어오게 된 것이라는 이론이에요. Теория такова, что были племена гуннов, если знаете, они стали нападать на эти германские племена.
германские племена под давлением этих атак вынуждены были двигаться на территорию Римской империи. 그 훈족이 누구냐면 흉노족이라고도 하는데 몽골과 그 당시에 카자흐스탄에 있던 족속이라고 학자들은 얘기합니다. Говорят, что эти гунны это как бы те племена, выходцы с Монголии или с Казахстана нынешнего, так думают ученые. 그러니까 이제 카자흐스탄에도 이제 그 훈족들이 대규모 거주하고 있었는데 이 사람들이 결국은 중세를 시작한 민족이라는 거예요. И вот эти гунны существовали вообще в большей своей части на территории Казахстана. Это те люди, которые начали историю Средневековья. 그러니까 여러분들은 자긍심을 가지시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы этим гордились. 그 로마 제국에 있던 사람들이 Те, кто жили вот в Римской империи, 이 흉노족, 훈족이 얼마나 무서웠는지 보기만 해도 벌벌 떨었다고 합니다. но говорят по записям того времени, что люди так боялись гуннов в то время, что даже при одном виде они уже дрожали от страха, от этих гуннов. 그러니까 동유럽, 서유럽 사람들이 지금 우리 카자흐스탄이라든지 이 몽골이라든지 이쪽에 있던 그 민족들을 두려워할 만큼 강한 민족이었다는 거예요. Проще говоря, эти гунны были настолько сильными, что в то время люди, которые жили в Западной или там в Восточной Европе, они очень сильно боялись этих людей. 중세라는 역사를 시작할 만큼 강한 민족, 잠재력이 있는 민족이라는 것을 여러분들이 꼭 기억하셨으면 좋겠습니다. Одно то, что вот именно гунны начали историю Средневековья, говорит о том, что это был такой народ с потенциалом, настолько они были сильными, ну, способны, наверное. 네, 서론이 좀 길었지만 이제 초대교회사에 대해서 조금씩 같이 살펴보면서 여러분들이 그 안에서 여러 가지 인사이트들, 흥미로운 이야기들을 발견하셨으면 좋겠습니다. Это было довольно-таки длинное вступление, а теперь сама история Первой Церкви. Мне бы хотелось, чтобы для себя нашли какие-то интересные моменты, если нужно, фиксируйте, запоминайте. 우리 옆 사람들에게 한번 이렇게 인사했으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы могли друг друга поприветствовать. 당신은 큰 잠재력이 있는 사람입니다. Вы имеете огромный потенциал. 어깨를 쫙 펴고 어깨를 활짝 펴고 다니시기 바랍니다. Расправьте плечи. Грудь колесом, сядьте, так и скажите, у вас огромный потенциал. 첫째 장에 보시면 역사적으로 예수님의 실제 그 존재하고 계셨음을 확인할 수 있을까 이런 제목으로 한번 생각해 봤으면 좋겠어요. На самой первой странице у вас первым таким жирным пунктом номер 1. Можем ли мы исторически подтвердить существование Иисуса? Хотелось бы эту тему с вами рассмотреть. 그러니까 성경에서는 예수님이 너무도 확실히 계신 하나님의 아들이신데요. То есть мы говорим, Иисус, который в Библии, это для нас определенно Сын Божий. 역사적으로 예수님이 정말 실제 존재하던 사람인가라는 질문을 그 사람들은 할 수 있다는 거죠. Но люди могут спросить, можно ли доказать исторически, что Иисус на самом деле существовал? 첫 번째 우리가 예수님의 실제 존재를 확인할 수 있는 것은 우리 성경 안에서의 증언들입니다. И первое доказательство мы для себя находим именно в самой Библии. 사복음서에서 예수님을 정확하게 목격자로서 보고하고 있어요. В 4 Евангелиях есть определенно такие свидетельства очевидцев, которые видели Иисуса. 여러분들이 그것들에 대해서 일일이 거론하지 않아도 이미 잘 알고 계십니다. Я думаю, что это даже не стоит обсуждать, потому что это вам всем тоже хорошо известно. 예수님이 언제 태어나셨죠? 헤롯 대왕의 치하에서 태어나셨죠. Когда родился Иисус, когда правил Ирод Великий? 지금 신약 성경이 말하고 있는 거예요. Потому что об этом говорит Библия. 언제 죽으셨죠? А когда Иисус умер? 본디오 빌라도 치하에서 돌아가셨어요. По приказу Понтия Пилата, скажем так. 그러니까 주전 5에서 4세기경부터 주후 30에서 33년 정도, 그러니까 주전 BC 5에서 4세기, 그다음에 주후 30에서 33년도 요 사이에 예수님이 실존하셨던 것을 신약 성경은 이야기합니다. Проще говоря, Новый Завет говорит, что Иисус родился где-то в 5-4 году до Рождества Христа, умер где-то в 30-33 году после Рождества Христа. 자, 이것은 성경의 증언이고요.
Вот это все, о чем говорит Библия. 일반 역사가들도 예수님을 증언합니다. Но на самом деле вот эта общая, или мы говорим всемирная история, тоже доказывает существование Иисуса. 크리스찬이 아닌 사람들이에요. Проще говоря, люди, которые не являются христианами. 역사가 중에 타키투스라는 역사가가 고대 역사가가 있어요. Есть средневековый историк, его зовут Такитус. AD 주후 117년경 사람이에요. Где-то он жил в 117 году, наверное. 그러니까 지금부터 한 1900년 전 사람이죠. Примерно за 1900 лет, до сегодняшнего дня получается. 타키투스는 예수님을 정확히 증언하고 있어요. 예수라는 사람을 정확히 그 존재했다는 것을 증언하고 있어요. Этот историк по имени Такитус, он подчеркивает и доказывает, что Иисус на самом деле существовал. 또 그 비슷한 때에 지방 총독이었던 소플리니우스, 작은 플리니우스라는 사람이 있었어요. Тоже примерно, в тот же период времени был так называемый Плиний-младший. 그 사람이 트라이안 황제에게 보내는 편지가 있는데요. Вот этот Плиний-младший написал письмо римскому императору Трояну. 거기에서도 예수님과 예수님으로 인한 교회들에 대해서 정확히 보고를 하고 있어요. Где он дает четкий отчет о церквах и об Иисусе Христе. 그리고 또 역사가인 수에토니우스라는 사람이 있습니다. Следующий историк, его зовут Светоний. 이 사람도 역시 예수님에 대해서 정확하게 증언하고 있어요. Он то же самое четко говорит, что да, Иисус существовал на самом деле. 요세푸스라는 사람을 아실 것 같은데요. Я думаю, вам должен быть знаком историк по имени Иосиф. 원래 유대인이었다가 나중에 유대교를 배교하고 로마로 전향한 사람입니다. 로마인으로 바꾼 사람이죠. Человек, который был изначально иудеем, но потом стал римлянин, принял римское 그러니까 예수님이 гражданство. 죽은 후에 4년 후에 요세푸스가 기록을 남겼는데, Спустя 4 года после смерти Иисуса Иосиф оставил такие записи. 그러니까 예수님이 실제 존재하고 있었다는 것을 우리는 역사적으로 확인할 수가 있습니다. Проще говоря, мы знаем из обычной даже истории, что Иисус существовал на самом деле. 또 교회 역사의 아버지라고 불리우는 유세비우스라는 사람이 있습니다. Потом следующий человек Иосифус, которого мы знаем как отца христианства. 유세비우스도 예수님에 대해서 정확하게 기록을 하고 있어요. Иосифус, он также говорит о том, что Иисус на самом деле существовал. 제가 하고 싶은 말씀은 무엇이냐면 예수님의 존재에 대해서 의심하는 사람은 무식한 사람이라는 거예요. Проще говоря, что я хочу сказать из всего вот этого, что люди, которые сомневаются в существовании Иисуса, это просто темные, необразованные люди. 기독교 안에서든 기독교 밖에서든 예수님이 실제 존재하고 있었다는 것, 그것은 역사적으로 증명이 되는 사실입니다. Потому что то, что Иисус был там вне христианства или внутри христианства, Он был, это уже доказано исторически. 자, 두 번째, Второе, 그 예수님으로 인해서 시작된 것이 교회예요. именно с этого Иисуса начинается церковь. 그러니까 예수님이 하나님의 아들인지 아닌지 이런 것에 대한 논란은 사실 불필요합니다. И поэтому спор о том, был ли Он Сыном Божьим или не был, это просто бессмысленные споры. 중요한 것은 무엇이냐면 Потому что что важно? 예수님을 믿고 그 예수님 때문에 생겨난 공동체가 지금까지 2000년 동안 계속 되어 오고 있다는 것이죠. Важно то, что коллектив или община, которая верила в Иисуса Христа, появилась тогда, она существует и по сей день. 세상에 어떤 단체, 어떤 공동체가 2000년을 계속 지속해 올 수가 있나요? Какая организация или община могла существовать так больше 2000 лет? 그 사실 자체가 예수님이 어떤 분이라는 것을 우리에게 증명해 주는 것이죠. Сам этот факт доказывает нам, каким был на самом деле Иисус. 자, 그러면은 그 교회가 어떻게 시작했는가 이 그림에 대해서 많은 사람들이 조금 잘못 알고 있어요. Как же появилась церковь? На самом деле сегодня об этом имеют многие неправильное понимание. 왜냐하면 성경에서 약간 오해할 수 있는 그림을 가르쳐 주기 때문이에요. Почему? Потому что в Библии раскрывается немного такая, может быть, ошибочная картина, скажем так. 여러분들 사도행전 잘 아시죠? Вы хорошо знаете Деяния апостолов? 사도행전에서는 뭐라고 기록하냐면 예수님이 돌아가신 후에
그 제자들에게 뭐라고 얘기를 하신 것으로 기록합니까? Как записано в Библии, что говорил Иисус своим ученикам 너, после смерти? 너희는 예루살렘을 떠나지 말라고 하셨죠. Он сказал, не покидайте Иерусалима. 모여 있으라고 했어요. Вам нужно быть там собранными. 그런데 그것은 사도행전의 저자인 누가가 지금 기록한 기록이 우리에게 주는 그림이에요. Это запись Луки, который является автором Деяний апостолов, и мы с вами это читаем сегодня. 그러니까 예수님이 돌아가신 후에 제자들은 한 곳에 모여 있었고 성령이 그 위에 임하셨고 그래서 교회가 탄생했다. Ну, мы так говорим. После смерти Иисуса ученики собрались вместе, сошел Святой Дух, и родилась церковь. 이런 그림에 여러분들이 익숙하시죠. Вы привыкли, да, к такой картине, к такому описанию. 근데 실제 그림은 조금 다릅니다. Но реальная картина немножко отличается. 예를 들어서 여러분들이 성경을 좀 찾으시면 좋은데요. 고린도전서 15장 3절부터 8절까지 누가 한번 읽어주시면 좋겠어요. Да, будем искать по Библии, если кто-нибудь прочитает, было бы еще лучше. 1 Коринфянам 15 глава с 3 по 8 стих. 1 Коринфянам 15 глава с 3 по 8 стих. Я прочитаю. «Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, то есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию, и что Он погребен был, и что воскрес в третий день по Писанию, и что я явился Кифе, потом 12, потом я явился более нежели 500 братьев в одно время, из которых большая часть до ныне в живых, а некоторые почили. Потом я явился Якову, также всем апостолам, а после всех явился и мне, как некоему извергу». 1 Коринфянам 15 глава с 3 по 8. Аминь. 여기에 따르면은 지금 제자들은 어떤 상태였습니까? Вот мы читали здесь стих, в каком состоянии здесь находятся ученики. 누구 대답해 보실 분 없으세요? Кто-нибудь хочет ответить? Состояние учеников вот по тем стихам, которые мы читали. 모여 있었나요? 아니면은 다 흩어져 있었나요? Упрощу. Они были собраны или они были рассеяны? 네, 다 흩어져 있었어요. Да, они были все рассеяны. 네, 예수님이 이미 그것을 예언하셨어요. Вот Иисус об этом уже пророчествовал. 마가복음 14장 27절을 한번 보세요. Это Марка 14 глава, 27 стих. 네, 누구 한 분 시켜서 읽어달라고 해요. Вам нужно будет находить и читать. Кто находит первым, читает. Марка 우리 14, 27. 통역께서도 지적하셔도 좋고요. Марка 14, 27. Прочитаю. «И говорит им Иисус, все вы 나오네요. да, 네, 네. соблазнитесь со мне в эту ночь, ибо написано, поражу пастыря и рассеются овцы». Аминь. 이미 예수님은 제자들이 다 흩어질 것을 알고 계셨어요. Иисус знал, что они все будут разбросаны или рассеяны. 그러니까 이제 사도행전의 저자인 누가가 제공하는 그 이야기와는 조금 다른 시각이죠. И поэтому получается немножко другая картина, чем описывает нам Лука, автор Деяний апостолов. 마태복음 28장 10절도 마찬가지 흩어져 있는 것을 알 수가 있습니다. То же самое Матфея 28 глава 10 стих поясняет нам, что ученики были разбросаны. 마태복음 28장 10절도 읽어주세요. Матфея 28:10 читаем. «Тогда говорит им Иисус, не бойтесь, пойдите и возвестите братьям моим, чтобы шли в Галилею, и там они увидят меня». Матфея 28:10. Аминь. 그러니까 사복음서의 저자들의 이야기를 종합하면은 먼저 제자들은 예수님이 죽으신 후에 뿔뿔이 흩어졌다는 것을 알 수가 있어요. Если мы просто проведем, в комплекс соберем все, что говорят авторы 4 Евангелий, можно понять, что после смерти Иисуса ученики как раз таки были рассеяны или разбросаны. 예수님도 그것을 말씀하셨어요. И об этом же говорил сам Иисус. 그런데 거기에서 예수님은 끝난 것이 아니라 어디로 그 제자들이 어디로 가라고 명령을 하셨어요. Но это было еще не все. Что сказал Иисус? Куда нужно было ученикам прийти и собраться? 그것이 어디냐면 마태복음 28장 16절에 보면 Это Матвея 28:16. 예수님이 지시한 산이었어요. 산. Это гора, сказано, на которую повелел им Иисус идти. 그 산이 어디냐면 Где эта гора? 예전에 산상수훈이라고 마태복음 5장 이하에 나오는 산상수훈을 받았던 그곳이었어요. Это гора, на которой проводилась так называемая Нагорная проповедь. 갈릴리였어요. Галилея. 갈릴리와 예루살렘은 여러분들 이제 그 위치를 기억을 하실 텐데
예루살렘에 모여 있는 것이 아니라 다 흩어진 제자들이 이제 갈릴리로 모일 것을 예수님이 말씀하셨어요. Мы знаем, есть Галилея, есть Иерусалим, но Иисус говорит, чтобы они собрались не в Иерусалиме, а в Галилее. 그리고 거기에서 여러분들이 잘 아시는 마태복음 28장 18절 이하 이제 지상 대명령이라고 하는 전도 명령을 받는 거죠. Вот именно там, в Галилее, они поручают, как мы говорим, великое ли земное поручение, Матфея 28 глава, с 18 по 20. 예루살렘과 온 유대와 사마리아와 땅 끝까지 이런 내 증인이 되리라 말씀하셨어요. И Господь говорит, будете мне свидетелями в Иерусалиме, во всей Иудее, Самарии, даже до края земли. 자, 이 그림을 여러분들이 생각하시면 Вот эту картину себе нарисуйте. 이 교회의 시작은 누가복음이 사도행전이 얘기하는 것처럼 성령이 임하신 후에 생긴 것이 아니에요. И мы тогда понимаем, что церковь образовалась не так, как мы читаем в Деяниях, сошел Святой Дух и появилась церковь, то есть было это не так. 교회는 부활하신 예수님 때문에 생긴 거예요. Церковь появилась благодаря или из-за воскресшего Иисуса. 이것은 굉장히 교회의 정체성을 가르쳐주는 중요한 이야기예요. Это важные слова, которые указывают нам на сущность или вообще на целостность самой церкви. 부활하신 예수님 때문에 모인 사람들이 우리라는 거예요. Люди, которые собрались из-за воскресшего Иисуса, это мы. 성령을 강조하는 교회들이 간과하기 쉬운 부분이 있는데요. И вот церкви, которые подчеркивают именно Святого Духа, что они чаще всего упускают из виду? 이 부활하신 예수님을 지나쳐버리기 쉽다는 거죠. Они могут просто подзабыть воскресшего Иисуса. 부활하신 예수님 때문에 모였고 이제 그 부활하신 예수님 때문에 이제 이 사람들이 어디로 다시 모이냐면 예루살렘으로 다시 모입니다. Люди собрались из-за воскресшего Иисуса, и потом, где они собираются снова в Иерусалиме. 그들에게 예루살렘은 어떤 곳이었어요? Что было для них это место Иерусалим? 실패의 자리였어요. Место их поражения или неудачи. 그들이 믿고 따랐던 예수님이 돌아가신 자리였어요. Это место, где умер Иисус, в которого не 그들의 поверили, за 모든 которым 희망이 пошли. 그들의 모든 희망이 사라진 곳이었어요. Иерусалим – это место, где все наши надежды просто разрушились. 절망의 자리, Это место отчаяния. 믿고 따랐던 예수님이 돌아가신 자리, Место, где Иисус, в которого мы поверили, умер. 거기에 모이기 시작한 거예요. И вот они стали именно там, в том месте собираться. 왜 모였냐? Почему? 부활하신 예수님 때문에. Потому что был воскресший Иисус. 그리고 거기에서 성령이 임하셨고요. И вот там на них сошел Святой Дух. 그러니까 성령이 임하시고 제자들을 땅 끝까지 증인이 되도록 인도하셨어요. Сошел Святой Дух для чего? Для того, чтобы их повести, стать свидетелями до края земли. 교회의 시작은 부활하신 예수님 때문이고 Поэтому начало церкви – это воскресший Иисус. 선교의 시작, 전도의 시작은 성령의 강림으로 시작이 된 것입니다. Начало благовестия или начало миссионерства – это сошествие Святого Духа. 여기에서 한 가지 흥미로운 우리 성경의 흥미로운 사실을 하나 얘기해드리고 싶은데요. Хочу здесь сказать вам о такой замечательный или забавный библейский факт. 사도행전 1장 Деяние 1 глава, откройте. 6절에서 8절까지를 한번 읽어주시면 좋겠습니다. 6 по 8, если мы прочитаем, будет хорошо. Деяние 1 глава, 6 по 8. Давайте все вместе. Вот. Посему они, сойдя, спрашивали его, говоря: «Не в силе время, Господи, восстановляешь Ты царство Израилю?» Он же сказал им: «Не ваше дело знать времена или сроки, которые Отец положил в своей власти. Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудее и Самарии, и даже до края земли». Аминь. 그래서 8절에 이제 한국어 여러분들 지금 이게 러시아인가요? 러시아어로는 어떻게 되어 있는지 제가 모르는데 한국어로는 여기에 이제 앞에 오직이라고 얘기가 나와요. Я не знаю, как на русском написано, как вы прочитали, на корейском написано «только» или «лишь». 근데 그 오직이라는 말이 이제 한국 사람들이 오직이라는 말을 only 이런 영어로 only라고 생각을 하죠. Если знаете английский, это «only». 그러니까 «Только». 성령을 받아야만 증인이 될 수 있다 이런 의미로 오해를 많이 합니다. И потом, когда читают этот стих на корейском, они как воспринимают? Только когда сойдет Дух Святой, вы будете свидетелями. 그런데 여기 오직이라는 말은요,
only가 아니라 but 그러나예요. Но на самом деле тут это переводится не как только, а но. 그러니까 그러나라는 말은 뭐냐면 앞에 문장과 뒤에 문장이 내용이 그 뭔가 의미가 반대가 되는 것이죠. Если вы знаете русский язык, но когда вот две части предложения друг другу как бы противоположны по смыслу получается. 그 전에는 어떤 내용입니까? Вот что было сказано до 8 стиха. 하나님께서 이스라엘을 회복시킬 때가 언제냐고 물어봐요. Они спрашивают: Господь, когда ты восстановишь царство Израилю? 그러니까 미래에 대해서 알고 싶은 거예요. Они хотят знать будущее. 그들은 불안했으니까 이제 예수님이 자신들을 떠나서 하늘로 돌아가시니까 미래에 대해서 궁금한 거예요. Они знают, что Иисус возносится на небеса, им любопытно, потому что они беспокоятся о своем будущем. 고아와 같은 마음이 드는 거죠. 이제 두렵고 무섭고 그렇게 의지했던 예수님, 메시아라고 생각했던 그분이 이제 떠나신다는 거예요. Они стали как сироты, потому что Иисус, про которого они думали, что Мессия, Он их оставляет, уходит от них. 그러니까 질문하는 거예요. 언제입니까? Поэтому они спрашивают: когда, Господи? 혹시 지금 예수님 하늘로 돌아가신다고 하는데 그러면 바로 이때가 하나님이 우리 이스라엘을 회복시킬 때입니까? Ты же уходишь на небеса, Иисус. Может быть, это вот тот час и то время, когда ты восстановишь царство Израилю? 예수님이 대답하세요. Иисус говорит: 그때와 시간은 너희들이 알 바가 아니다. не ваше дело знать времена или сроки, 그것은 하나님의 권한에 있다. которые Отец положил в своей власти. 그리고 나서 8절을 얘기하죠. И уже идет 8 стих. 오직 그러나 Но. 네, 러시아는 똑같이 돼 있어요. 그러니까 제자들은 앞의 일을 알고 싶어 했는데 예수님은 그것은 알 필요도 없고 알 수 없다고 얘기하신 후에 이제 그러나라고 말하는 것이에요. Ученики спрашивали о каких-то будущих делах. Иисус говорит: вам это не нужно, вам это не стоит знать. Но что вам нужно? Вам нужно вот это. 예수님은 이제 당신이 아는 미래에 대해서 얘기해 주는 거예요. И теперь Иисус говорит то будущее, которое вам может быть известно. 성령이 임하시면, Когда сойдет на вас Дух Святой. 근데 이것도 한국어에서는 이제 오해의 소지가 있는데요. 뭐뭐 하면. Вот эта фраза на корейском тоже вызывает недоразумение. Если ты что-то сделаешь, 그러니까 마치 조건을 얘기하는 것처럼 들리는 거예요. то есть как вот предложение условия получается. 근데 자세히 보면 이것은 조건이 아니에요. На самом деле, если мы читаем внимательно, там не говорится об условии. 성령이 임하시면이란 말은 성령이 임하실 때를 말하는 거예요. Проще говоря, когда сойдет, в то время, когда сойдет Святой Дух. Это не условие, это время. 그러니까 성령이 임하실 때 바로 그때 В то время, когда на вас сойдет Дух Святой, 너희는 권능을 받을 것이고 вы примете силу 그리고 땅 끝까지 증인이 될 것이다. и будете мне свидетелями до края земли. 다 미래에 대해서 이제 얘기해 주신 거죠. Это все касается будущего времени. 예수님이 하나님이 이스라엘을 회복하실 때는 모르지만 내가 아는 미래에 대해서 얘기해 주고 계신 거예요. Иисус говорит о том времени, когда Царство Израиля восстановится, я не знаю, но я скажу то будущее, которое я знаю сам. 성령이 임하실 때 너희는 권능을 받고 땅 끝까지 내 증인이 될 것이다. 나는 이것을 알고 있다. Я знаю то, что в тот момент, когда на вас сойдет Святой Дух, вы будете мне свидетелями, вы примете силу, вы будете идти даже до края земли. 제자들의 미래에 대한 바로 임박한 바로 짧은 미래에 대해서 예수님이 가르쳐 주신 거죠. Иисус говорит о том будущем учеников, которые вот буквально уже перед их глазами. 그러니까 이것을 제가 그냥 제 이야기로 바꿔서 한번 말씀드리면 Я скажу это просто своими словами. 너희들 두렵니? Боитесь? 무서워하고 있구나. Страшно вам, да? 염려하지 마라. Не надо заботиться, 하나님에게는 좋은 계획이 있다. потому что у Бога есть хороший план. 하나님은 너희에게 계획을 가지고 계신다. Потому что Бог имеет о вас план. 이게 성령 강림의 참 의미예요. Вот это истинный смысл сошествия Святого Духа. 성령은 에너지, 파워, 능력이 아니라 Дух Святой — это не какая-то сила, власть или энергия. 하나의 인격자시고 Это личность.
우리를 인도하시는 우리의 사역의 인도자가 되시는 줄 믿으시기 바랍니다. И верьте, что Он Бог, который ведет, направляет нас и наше служение. 여러분들이 계획하는 것이 아니라 성령이 좋은 계획을 가지고 계시는 거예요. Не нужно планировать, потому что у Святого Духа есть гораздо лучшие планы. 교회는 예수님의 부활 때문에 생긴 공동체고 Церковь – это община, которая появилась благодаря воскресшему Иисусу. 성령의 인도를 받아 나아가는 공동체예요. И это община, которая должна принимать руководство Святого Духа. 이게 교회의 시작과 정체성입니다. Вот это начало, вот это сущность самой церкви. 그러니까 이제 성령을 인정하고 모셔드리고 환영하고 기도하는 거 여러분들이 잘 아시죠? Вам хорошо известна эта фраза «Я признаю, принимаю, опираюсь на Святого Духа, я молюсь в Духе Святом». 왜 우리는 성령 안에서 기도해야 하는가? Почему нужно молиться именно в Духе Святом? 그분의 인도를 받기 위해서요. Чтобы принимать Его руководство. 성령이 인도하시는 것이 교회예요. А как ведет Дух Святой? Он ведет именно церковь же. 물론 우리는 계획하고 또 생각하고 열심히 노력을 해야 되죠. Конечно, мы должны активно планировать, что-то размышлять, что-то о чем-то думать, двигаться вперед. 그런데 그런 열심이 성령보다 바깥에 있으면 안 됩니다. Но просто это усердие и старание не должно быть вне Святого Духа. 우리가 열심히 계획하고 기도하는 것 자체가 성령께서 우리를 인도해 주시기를 바라는 그런 마음을 꼭 잊지 않으시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы всегда помнили, не забывали. Сам факт того, что мы усердно планируем и стараемся, это должно быть все под руководством, по желанию Святого 우리 옆 Духа. 사람에게 또 한번 인사하겠습니다. 성령은 여러분에게 좋은 계획을 가지고 계십니다. Поэтому скажем друг другу, Дух Святой имеет о вас хороший план. 몇 시까지 몇 분까지죠? 첫 번째 강의. 11시 20분 시간이 지금 어떻게 돼요? 11시. 아직도 많이 남았네요. 자. 그러니까 예수님은 실제하셨던 분이고 교회는 부활하신 예수님 때문에 생겨난 공동체고 또 그 교회가 교회를 이끌어 가시는 분은 성령이시다. Мы сказали, поэтому пришли к выводу, что Иисус на самом деле существовал. Церковь появилась благодаря воскресению Иисуса, и они стали собираться именно из-за воскресения Иисуса. 네. 자, 근데 성령이 교회를 인도해 가신다는 것을 이제 말씀드렸는데요. И мы сказали, что именно Святой Дух направляет или ведет церковь. 이게 참 어려운 게 성령이 교회를 인도하는 게 굉장히 합리적이고 논리적이고 이렇게 인도하시지 않는다는 거예요. Но сложность в том, вот в руководстве Святого Духа, что Святой Дух не ведет логично, вот, рационально, разумно, как мы себе придумали или поняли, да? 예측 가능하고 계산이 가능한 그런 것을 우리는 기대하죠. Мы же всегда ожидаем, что Святой Дух как поведет? По плану, по расчету, вот так. А Он ведет как раз-таки наоборот. 그런데 성령의 인도는 그렇지 않다는 거예요. Чаще всего таким и бывает руководство Святого Духа. 초월하다라는 개념이 있어요. Есть вот такое понятие, как превосходство или превосходящий. 성령이 그 위에 계신다는 그런 말로 성경은 얘기하는데요. Писание говорит, что Святой Дух превосходит, то есть Он над всеми, Он выше всех. 그 개념은 어떤 개념이냐면 마치 여기에 있는 어떤 한 물체 위에 계신다고 할 때 여기에 닿아 있는 것이 아니에요. Вот если представить такой простой пример, вот какой-то предмет, и над ним что-то еще есть. 여기 위에 계신 거예요. Это вот не вот так Святой Дух, а вот когда вот так, вот это Святой Дух. 이것이 의미하는 것은 아무런 눈으로 볼 때 어떠한 관계도 사실은 발견하기 힘들다는 거예요. Проще говоря, когда мы говорим вот предмет, а вот это Святой Дух, внешне глазами мы между ними никакой связи не наблюдаем. 하나님이 교회 위에 계시는데요. И мы говорим, что Бог над церковью. 그리고 하나님이 당신의 영으로 그 교회를 인도하시는데 И Бог ведет свою церковь своим духом. 근데 어떠한 인과관계도 발견하기 어려워요. И чаще всего вот эту связь между церковью и Богом тяжело обнаружить или просто даже увидеть. 많은 사람들이 하나님이 성령이 교회에 딱 붙어 계시기를 바래요. Многие желают, чтобы Бог, Святой Дух, просто прилепился к церкви и все. 보기 원하고 계산하기 원하고 예측하기 원해요. Они хотят его увидеть, они хотят подсчитать, они хотят, чтобы было вот по моему расчету. 그런데 하나님은 그렇게 인도하지 않으신다는 Но, 거예요. к сожалению, Бог так не ведет нас.
우리의 생각과 우리의 계획, 판단을 넘어서 하나님은 일하신다. То есть Бог работает, превосходя наши мысли, наши планы и наши ожидания. 이제 막 생긴 그리스도 교회 공동체도 그렇게 인도함을 받았어요. И вот та община, то есть первая церковь Иисуса Христа, была руководима именно вот таким образом. 처음에 크리스찬들 예수님을 구주로 고백하는 사람들은 어디에 속했냐면 유대교 안에 있었어요. И те первые христиане, которые исповедовали Иисуса Христа Господом и Спасителем, были выходцами из иудаизма. 유대교가 뭔지 여러분들이 아시죠? 하나님을 믿는 사람들이죠. Что такое иудаизм? Люди, которые верят в Бога. 유일하신 하나님, 야훼 하나님을 믿는 종교가 유대교였어요. Религия, которая верит в одного Бога, Бога Яхве, вот это иудаизм. 예, 이스라엘의 전통적인 종교죠. Вот это традиционная религия Израиля. 그러니까 이 말은 무슨 말이냐면 그냥 로마 제국의 많은 사람들이 처음에 그리스도인들, 그리스도교 교회를 보았을 때는 유대인인지 그리스도인인지 구분이 안 갔다는 거예요. Проще говоря, когда люди смотрели на христиан, они не понимали, кто это, христиане или иудеи, им было непонятно внешне. 왜냐하면 그리스도인들 자체도 유대교에 있던 사람들이기 때문이죠. Почему? Потому что сами христиане были выходцами из иудаизма. 그런데 유대교 안에 있는 교회가 그리스도인들이 점점 시간이 지나면서 유대교와 분리되기 시작합니다. Но с течением времени христиане или церковь, которая была как бы внутри иудаизма, стала постепенно отдаляться от иудаизма. 유대교를 믿는 사람들은 그리스도교 예수님을 따르기로 구세주로 모시는 사람들을 점점 미워하고 박해하기 시작합니다. И поэтому те, которые оставались в иудаизме, стали постепенно ненавидеть и даже притеснять христиан, которые стали веровать в Христа. 사도행전의 7 집사의 선출에 대해서 이야기를 아시죠? Вы знаете, как были избраны первые 7 диаконов? 거기에 이름을 자세히 보면 그 이름이 전부 다 유대교 전통적인 이름이 아닌 것을 알 수가 있어요. Если вы прочитаете внимательно 7 диаконов, вы поймете, что эти имена говорят о том, что они не были выходцами из иудаизма. 그러니까 유대교 안에서 유대교에 머무는 사람들과 그리스도교를 따라가는 사람들이 분리되기 시작하면서 Началось отделение христиан и тех, кто остался в иудаизме. 특별히 이런 사람들을 헬라파 사람들이라고 그랬어요. 예를 들어 헬라파라는 것은 이제 그리스 문화의 배경을 가진 유대교를 믿는 사람들이었어요. Здесь написано, это еллинисты, то есть те, которые были в иудаизме, ну вот из еллинов. 그리고 이 사람들이 예수를 구주로 영접하고 인정하는 사람들이었죠. Но потом они стали веровать во Христа, 그런 они стали 사람들- принимать Христа. 그런 사람들이 교회에서 분리되기 시작하는데 Вот такие люди стали отделяться в церкви. 근데 재밌는 게 핍박받고 박해받아서 나가기 시작하는 거예요. Что было интересно, они стали выходить из церкви, потому что начались на них гонения. 뭔가 교회가 시작되고 교회가 점점 확장되기 시작하는데 Церковь появилась и стала постепенно расширяться, увеличиваться. 박해 때문에 교회가 확장되기 시작하는 거예요. И именно из-за гонений церковь стала еще больше увеличиваться. 뭔가 평안하고 아주 좋고 행복한 가운데서 교회가 무럭무럭 자랄 줄 알았는데 Люди думали, что когда в церкви все спокойно, тишь да гладь, Божья благодать, церковь будет расти. 돌을 던지고 욕을 하고 손가락질하고 그 어려움 때문에 교회가 커가기 시작한다는 거예요. Но церковь стала расти тогда, когда начались гонения, стали швырять в них камнями, стали просто их притеснять и гнать. 하나님은 때로 우리가 이해할 수 없는 방법으로 교회를 인도하십니다. То есть подчас Бог ведет церковь абсолютно непонятным нам 그게 교회의 способом. 시작이에요. Вот это начало церкви. 우리의 여러분들의 각자 교회가 아주 좋은 방법으로 우리가 이해할 수 있는 방법으로 커가기를 우리는 바라죠. Я думаю, что каждый из вас, кто служит в церкви, хочет, чтобы церковь росла хорошо, понятным мне способом. 그런데 기독교 역사를 보면 하나님은 꼭 그렇게 인도하시지 않을 수 있다는 거예요. Но из истории христианства мы понимаем, что Бог не обязательно поведет именно таким способом. 이해할 수도 없고 힘든데 어려운데 그런데 그것이 하나님이 거기에서 여러분들을 인도해가는 방법이 될 수 있다는 것을 잊지 말아야 합니다. Именно тогда, когда непонятно, когда трудно, запутанно, помните, что именно тогда Господь вас и ведет.
이슬람 그러니까 무슬림들이 많은 카자흐스탄이라고 제가 알고 있습니다. Я знаю, что здесь в Казахстане много мусульман, приверженцев ислама. 어, 그런 그 이슬람과 이 교회가 부딪히기 시작할 거예요. И, наверное, начинаются конфликты между христианской церковью и мусульманами, да, или 그 исламом. 부딪힐 때 많은 그 우리 성도들이 어려움을 당하게 될 겁니다. И когда начинаются конфликты, многие верующие испытывают трудности. 그런데 이 어려움을 피하려고 또는 어떻게 그 해결해 보려고 하는 것이 중요한 것이 아니라 Но не важно пытаться эти трудности решить или как-то их избежать. 그 안에서 하나님이 우리를 인도해 가실 수 있도록 기도하는 것이 어떻게 보면 더 중요하죠. Возможно, гораздо важнее молиться о том, что посреди вот этих трудностей Бог нас повел. 이해할 수 없는 방법이지만 하나님이 그것을 우리를 인도하는 방법으로 선택하실 때가 있다는 거죠. Потому что бывает так, что Бог ведет нас абсолютно непонятным нам способом, но Он все-таки ведет нас. 여러분들 교회 안에서 그런 어려움을 당하고 있는 지체를 알고 계시죠? Вы знаете, у вас есть верующие церкви, которые вот испытывают такие трудности, гонения. 그분이 하나님의 일의 시작의 중심에 있다는 것을 꼭 기억하십시오. Помните, что вот именно такие люди, которые гонят, находятся в центре Божьего водительства, Божьей работы. 자, 그러면 이제 교회가 그 로마 제국 그 지중해를 가운데 두고 둘러싸고 있는 로마 제국으로 점점 확장해 나갑니다. Начиная со Средиземноморья, церковь начинает распространяться по всей Римской империи. 누가 그렇게 인도해 가신다고요? Кто ведет таким образом, мы сказали? 성령이. Да, Дух Святой. 성령이 교회를 이제 계속해서 번져가게 확장되게 인도해 가시는데요. Дух Святой ведет так, что церковь теперь начинает распространяться и увеличиваться. 그런데 성경을 자세히 보면 또 우리의 그림과는 다른 이야기들이 나타나요. Но если вы читаете внимательно Библию, вы понимаете, что там совсем другая картина, чем мы могли себе предположить. 사도행전 28장 13절부터 15절 여기에는 지금 안 на타나 있는데요. 한번 읽어주시면 감사하겠습니다. 사도행전 28장 13절에서 15절. Деяние 28 глава с 13 по 15. Уроки нет, но если найдем, прочитаем, будет хорошо. Деяние 28, 13-15. Оттуда отплыв, прибыв в Ригию, и как через день подул южный ветер, прибыли на второй день в Путиол, где нашли братьев, и были порошены пробыть у них 7 дней, а потом пошли в Рим. Тамошние братья, услышав о нас, вышли нам навстречу до Апиевой площади и 3 гостиниц. Увидев их, Павел возблагодарил Бога и ободрился. Аминь. 지금 사도 바울이 로마에 도착하는 장면에 대한 이야기예요. Эпизод, когда Павел прибыл в Рим. 그런데 어떤 그 지금 자세히 읽어보면 여기에 보면 사도 바울이 가는 그 로마 지역 가까운 지역 또 심지어 로마에서도 가면은 누가 있습니까? Когда он прибыл в Рим, кто там был? 형제들이 있다고 나와요. Написано тамошние братья. 이거는 그냥 진짜 자기 친형제가 아니죠. Это же не его родные братья имеется в виду. 네, 유대교 안에 있는 그리스도인들 형제를 말하는 거예요. Это христиане, которые были когда-то иудаистами. 사도 바울이 로마에 갔는데 이미 교회가 있는 거예요. Проще говоря, когда Павел прибыл в Рим, там уже была церковь. 다 아시다시피 교회는 건물이 아니지요. И мы знаем все, что церковь это не здание. 예수를 주로 고백하는 사람들의 공동체 모임이 교회지요. Община людей, которые исповедуют Иисуса Христа, 거기에, вот это церковь. 거기에 예수를 주로 고백하는 형제들이 가니까 있는 거예요. Поэтому, получается, в Риме были братья, которые 그 исповедуют 로마, Иисуса Господом. 그리고 그 로마에 도착한 바울을 환영합니다. Павел прибывает в Рим, и вот эти братья его приветствуют. 그러니까 사도 바울이 거기에 가서 교회를 만든 곳도 있지만 그렇지 않은 곳도 있다는 거예요. Поэтому мы как бы думаем, что Павел в Риме открыл церковь, но может быть это и не так. 사실 초대교회의 대부분은 사도들이 만든 것이 아니에요. И на самом деле многие ранние церкви были основаны не апостолами. 굉장히 중요한 사실이라고 저는 생각을 하는데요. Я думаю, что это очень важный исторический факт. 누가 만들었습니까? Кто их открыл? 형제들이 Братья. 만든 거예요. Вот здесь сказано. 형제들이 있는 거예요. Там были братья. 이미 교회가 거기에 아주 멋진 그런 잘 갖춰진 체계는 아니지만 있는 거예요. Там была церковь, возможно, не такая красивая, роскошная, налажена, но церковь была. 유대인들로부터 핍박도 받고 어려움도 겪지만 거기에서 예수님을
알고 예수님을 무언가 경험한 사람들이 있는 거예요. Хотя они были гонимы иудаизмом, их притесняли, ненавидели, но все равно они понимали, кто такой Иисус, они веровали, и они собирались. 하나님은 그 사람들을 씨로 삼으셔서 교회를 만드십니다. И поэтому, сделав этих людей семенами, Господь там поставил свою церковь. 우리 여의도 순복음교회 선교가 어떻게 시작됐는지 여러분들 혹시 들어보셨나요? Слышали, как началось миссионерство нашей церкви Юдо-Сумбагым? 조윤기 목사님이 아무도 오라고 하지 않았을 때 유럽에 가고 또 여러 나라에 가가지고 막 복음을 전해서 우리 교회의 선교가 시작했다고 다들 알고 있어요. Все знают, что когда пастора Чуньи еще никогда никуда не приглашали, он поехал в Европу, там в другие страны, и потом решил заняться миссионерством. 그런데 그게 아니었어요. Но на самом деле это было не так. 왜 조윤기 목사님이 해외로 나가기 시작했는지 아세요? Знаете, почему пастор Чо стал вообще выезжать за рубеж? 해외로 이민 간 형제들이 있었어요. Потому что там были иммигранты, то есть корейцы. 그 형제들이 교회에 계속 요청을 했어요. Верующие, они всегда просили, пастор, откройте у нас тоже церковь в нашей стране. 우리를 위해서 사역자를 보내주던지 Пошлите ради нас служителя к нам. 우리가 교회로 모일 수 있도록 더 잘 모일 수 있도록 도와달라고 끊임없이 요구를 했어요. Либо помогите нам собираться как церковь. Они все время просили пастора Чо, даже настаивали. 조영기 목사님이 선교를 시작한 것도 거기에 형제들이 있기 때문에 가서 시작할 수 있었던 거죠. И пастор Чо мог начать миссионерское служение именно потому, что в этих странах уже были эти верующие братья. 제가 얼핏 들었지만 카자흐스탄도 여기도 그렇게 시작했다고 들었어요. Насколько я слышал, я в Казахстане точно так у вас все началось тоже, да? 여러분들 그러니까 저는 여기에서 굉장히 그 흥미로운 사실을 하나 깨닫는데요. Для себя я тут понимаю такой забавный факт. 여러분들이 교회를 확장해 가는 게 하나님의 뜻이지만 Воля Божия, конечно, это расширение, 하나님의 увеличение церкви. 인도하심이지만 И вот это тоже Божье водительство. 그런데 그 인도함에 우리가 주목해야 되는 게 있는데 그게 누구냐면 Но когда мы говорим о Божьем водительстве, на что мы или на кого должны обратить внимание? 아무리 작더라도 거기에 있는 형제들이에요. Это братья, как бы их мало ни было, но они есть же там. 무슨 일 때문에 그쪽에 교회는 없지만 어떤 지역으로 가 있던지 Там, возможно, нет церкви в том городе, но они есть там, братья есть там. 아니면 거기에서 어떤 이유인지 모르지만 거기 교회가 없는 지역에 있는 형제들이 있다면 Церкви нет, но там по какой-то причине есть братья уже. 거기에 여러분들이 주목해야 된다고 저는 생각을 합니다. Тогда я думаю, что вы должны именно на это и обратить внимание. 그러니까 많은 사람들이 이쪽으로 오기를 우리는 기대하는 것이 아니라 То есть не нужно ожидать, что к нам сюда придет много людей. 아무리 작고 연약하더라도 그쪽으로 갈 방법을 찾아야 된다는 거죠. Как бы там ни было такое, слабое, неказистое место, нужно стараться нам самим туда пойти или поехать. 초대교회가 성장해 간 모습을 보면 그 작은 형제들을 통해서 교회가 이루어져 가는 것을 보게 됩니다. Поэтому процесс роста ранней церкви таков, что там были братья. Их было мало, но именно с них начинается рост церкви. 여러분들도 지금 각 지역에 지금 그쪽으로 파송된 분들이라고 제가 알고 있는데요. Насколько я знаю, вы служители, которых тоже так направили в разные места служить. 그게 하나님이 역사하시는 방법이에요. И вот это способ действия Божьего. 그러니까 아무리 그곳이 작고 연약해 보여도 Какое бы там ни было такое невзрачное, даже, может, слабое место. 초대교회 역사에 따른다면 거기가 중요한 곳이죠. Но мы знаем из истории ранней церкви, что вот это именно самое важное место сейчас. 거기가 하나님이 관심을 갖고 계신 곳이고 하나님이 거기에 교회를 만드시기 원한다는 것을 꼭 기억했으면 좋겠습니다. Мне бы хотелось, чтобы обязательно помнили, что то место – это место интереса Божьего. И Бог желает именно там церковь поставить и возродить. 한번 또 인사하면 좋겠어요. Поэтому поприветствуем друг друга еще раз. 하나님의 관심은 당신에게 있습니다. Божий интерес – это вы. 당신이 일하는 그곳에 하나님이 관심을 가지고 계십니다. Там, где вы служите, вызывает интерес Божий. 침켄트 이 큰 교회도 하나님이 기뻐하시지만 Конечно, Бог радуется большой церкви, такой как Шимкенская. 여기서 1000km, 뭐 700km 떨어진 그 작은 곳 Но вот маленькие города, которые здесь от нас 700, там 1000 километров от Шимкента, 형제들이 있는 곳 там, где есть братья, 거기가 하나님이 원하시는 곳 это место, которое желает 하나님이 Бог. 관심을 가지고 계신 곳인지 Место, 믿으시기 которое вызывает 바랍니다. его интерес.
제 말이 아니라 이 역사를 통해 배운 거예요. Это не мои слова, это я просто понял, изучая историю. 자, 마지막에 지중해 세계 전역으로 퍼져나가는 그리스도교 얘기를 좀 나누면요. Следующий пункт: христианство распространяется по всему Средиземноморскому миру. 지금 제가 말씀드린 것을 반증해주는 역사가 있어요. Вообще есть история, от которой я говорю, которая имеет подтверждение. 로마 이제 AD 주후 49년에 황제가 한 명 있는데 그 황제 이름이 클라우디우스 황제예요. Один римский император, который правил в 49 году, это император Клавдий. 그 클라우디우스 황제가 그 칙령, 그 이제 명령을 전국적으로 명령을 이제 반포하는데요. Император Клавдий издал указ по всей стране. 거기에 있는 쓰여진 내용 중에 어떤 글귀가 있냐면 이제 그리스도교 교회를 가리켜서 전 세계에 퍼져 있는 전염병이다 얘기합니다. И в его указе есть такие слова: христианство это, зараза, скажем так, эпидемия, которая распространяется по всему миру. 그러니까 예수 믿는 사람들이 전염병처럼 로마 제국에 퍼져 있다고 얘기하는 거예요. Проще говоря, христиане это как зараза или эпидемия, которая распространяется по всей нашей Римской империи. 이게 언제라고요? Когда это было? В каком году? 주후 49년. 49 после Рождества Христа. 사도 바울이 로마에 도착한 게 언제예요? А когда Павла увели в Рим? 뭐 조금 다를 수는 있지만 대략 주후 60년, 61년이라고 얘기합니다. Примерно говорят 60-61 год, у каждого свое мнение. 무려 10년보다 그러니까 사도 바울이 로마에 온 때보다 10년 전에 뭐라고 얘기하냐면 로마 전역에 그리스도인들이 전염병처럼 퍼져 있다고 얘기해요. Проще говоря, еще где-то лет за 10 до прихода Павла в Рим, 그러니까 Клавдий пишет, что это распространяется как зараза христианства по всей стране. 그러니까 교회가 확장하는 것은 어떤 사람이 거기 아무것도 없는 데 가서 막 개척해가지고 없는 데서 무언가 만드는 것이 아닐 수 있다는 거예요. Поэтому, возможно, церковь открывается, создается не там, где пустое место, где как бы никого нет. 아무리 수가 적어도 거기에 있는 하나님께서 이미 작정해서 거기에 세우신 형제들을 찾는 것이 교회의 중요한 전략이 돼야 됩니다. Важной стратегией церкви, для начала церкви должно быть то, чтобы найти братьев. Пусть их будет мало, но они везде есть. Нужно их найти, и нужно с них начать создавать церковь. 그러니까 제가 한 시간 동안 그 이야기한 것은 성경이라든지 그 어떤 비기독교 역사 가운데서 교회가 어떻게 시작됐는지를 재구성한 거예요. То, что я сказала сегодня, это то, что касается истории создания церкви, возможно, даже вне христианской истории. 다 흩어져 있는 데서 예루살렘으로 모였고, Они все были разбросаны, но они собрались в Иерусалиме. 그리고 성령 받아서 능력 때문에 그들이 교회로 확장한 것이 아니라 성령이 그들을 인도해 가기 시작한 것이고, И не было такого, что они приняли Святого Духа, церковь стала расширяться, их повел Святой Дух, поэтому произошло такое расширение церкви. 그리고 사도 바울이라든지 이런 슈퍼스타들 때문에 교회들이 생겨난 것이 아니라 Церкви появились не из-за таких суперзвезд, как апостол Павел и прочие. 이름도 빛도 없는 작은 형제들이 이미 로마 전역에 퍼져 있는 그들 때문에 교회가 시작되고 있다는 것, 확장되고 있다는 것을 우리는 다시 발견할 수가 있습니다. Но из-за братьев, которых мы даже по имени не знаем в лицо, но они были по всей Римской империи, благодаря им церковь была распространена. 이 밖에도 초대교회가 확장되기 시작한 것을 조금 특징들을 정리해 보면 다음과 같은 특징들이 있는데요. И могу дальше сказать, что есть особенности роста первой церкви. Вот эти особенности. 첫 번째 교회의 이 그리스도교 신앙, 교회의 확장은 어떻게 일어났냐면 유대인들로부터 이방인들에게로 복음이 옮겨가기 시작했던 것을 알 수가 있어요. Мы понимаем, что Евангелие распространяется от иудеев к язычникам. 그리고 동쪽에서부터 서쪽으로 또 복음이 확장됩니다. Евангелие распространяется с востока на запад. 물론 여기에서 동쪽이라는 것은 이스라엘을 말하는 거예요. 이스라엘이 중심이에요. Когда мы говорим восток-запад, центром является в данном случае Израиль и Иерусалим. 그리고 로마 쪽으로 서쪽으로 복음이 확장되어
있었다는 거죠. Поэтому, проще говоря, с Иерусалима Евангелие двигается на запад, то есть к Римской империи. 그런데 이것은 서방 기독교 역사의 기록이에요. Но это все записи западной христианской церкви. 제가 한국 교회사를 연구하면서 또 새롭게 깨달은 게 있는데요. Изучая историю христианства Кореи, я для себя имел такое новое понимание, 복음은 한쪽으로만 가지 않는다는 거예요. что Евангелие не двигается только в одном направлении, только в одну сторону. 그러니까 이제 빛이 있으면 빛이 서쪽으로만 가는 것이 아니라 То есть, когда есть свет, он не двигается именно на запад. 사방으로 퍼지는 것처럼 Свет распространяется на все 4 стороны света. 이스라엘에서 서쪽으로 복음이 확장되었지만 동시에 동쪽으로도 복음이 확장되기 시작합니다. Поэтому, проще говоря, Евангелие двигается на запад к Римской империи, в то же время двигается на восток тоже. 처음에는 안디옥 시리아 지역, Вначале Антиохия сирийская. 지금 동쪽으로 번지는 것을 제가 지금 그림을 지금 이야기하는 거예요. Сейчас я описываю картину движения Евангелия на восток. 로마 쪽 서쪽 말고 동쪽으로는 어떻게 갔냐면 시리아 지역으로 복음이 확장됩니다. На восток это сначала в Сирию, 시리아 지역에서 더 동쪽으로 지금 페르시아 쪽, 지금 이쪽 카자흐스탄도 마찬가지죠. еще дальше на восток Персия, потом вот Казахстан, 그래서 인도, 중국까지 복음이 전해집니다. и потом Индия, Китай и дальше. Вот так проповедовалось Евангелие. 그래서 중국에서 한국, 일본까지 전해져요. А потом от Китая в Японию, в Корею. 그러니까 이스라엘에서 시작된 복음은 서쪽으로도 갔지만 동쪽으로도 그래서 온 세계로 퍼져나갔다. 이것이 초대교회에서 볼 수 있는 기독교 확산의 모습입니다. Поэтому мы видим распространение христианства в истории ранней церкви, что Евангелие двигается не только на запад, но и на восток тоже. 그다음에 초대교회 복음 전파의 특징이 있는데요. Потом особенность проповеди Евангелия ранней церкви. 대도시에서 작은 시골 마을로 복음이 확장해가는 복음의 방향성을 말하는 거예요. Они двигались в благовестие Евангелия, начиная с больших городов до деревень. 그러니까 대도시 큰 도시에 먼저 거점을 만들고 거기에 있는 형제들 중심으로 거점을 만들고 작은 도시로 들어가기 시작했다는 거죠. В больших городах они обосновывали штаб, начинали там развиваться, потом двигались в малые города, проповедуя Евангелие. 그리고 이제 처음에는 로마 제국 안에가 복음 전도의 타깃 목표였고요. И в самом начале у них была цель, чтобы проповедовать Евангелие вот именно в Римской империи, внутри Римской империи. 점점 로마 교회를 벗어난 지역으로 복음이 확장되기 시작합니다. Потом они стали постепенно двигаться уже за пределы Римской империи. 초대교회에서 또 재밌는 게 있는데요. Что интересно еще, когда мы говорим о ранней церкви. 로마 제국에 아주 유명한 교회 아버지들이 있었어요. Были очень известные отцы Римской церкви. 주교들이라고 하죠. Мы их называем 그런 кардиналы. 주교들이 로마 제국 밖에 있는 이방 민족들, 특히 게르만족들을 선교하려고 부단히 노력했다는 것을 알 수가 있어요. Или епископы, которые пытались благовествовать, ну вот, например, вот этим немецким, германским племенам. 근데 지금은 이제 초대교회사를 얘기하지만 중세교회사를 보면 재밌는 것이 있는데요. Сейчас мы говорим об истории ранней церкви, но если мы говорим немножко о средневековой истории, 그 복음을 이방 그 게르만족들에게 복음을 전하려고 노력을 했다고 말씀드렸는데요. я сказала, что эти люди пытались благовествовать этим германским племенам. 아까 전에 얘기했지만 그 게르만족이 어떻게 됩니까? 다시 로마 제국을 점령하게 돼요. Мы сказали в самом начале, что германские племена напали на Римскую империю и завладели империей. 그리고 그 게르만족이 로마 제국 안에 있는 기독교와 이제 섞이면서 새로운 기독교가 형성이 돼요. Германские племена смешиваются внутри Римской империи с христианами, возникает так называемое новое христианство теперь. 그러니까 지금 남아 있는 유럽의 기독교는 게르만족이 함께 만들어낸 기독교라고 할 수 있는 거죠. Поэтому то христианство, которое сейчас в Европе, можно сказать, это то христианство, которое было создано этими германскими племенами. 선교를 했는데 주인공이 아니죠. 선교를 받는 사람들은. Они шли на миссионерство. 그런데 나중에 그 선교된 사람들이 이 기독교라는 무대에서 주인공의 역할을 하게 되는 거예요. Но потом этот объект миссионерства, то есть эти племена, они стали главными героями на этой сцене, получается. 그러니까 지금의 서유럽의 기독교는 로마 사람들이
그 남겨준 전통으로 만들어진 것이 아니라 Поэтому то христианство, которое сейчас есть в Европе, это не то, что осталось от римской. 게르만족에 의해서 지금 만들어진 기독교예요. Но это христианство, которое было создано именно германскими племенами. 조금 어렵게 들릴 수도 있지만 제가 말씀드리고 싶은 것은 선교를 하는데 그 선교를 받고 전도를 받는 그 사람들이 나중에는 다시 주인공이 된다는 겁니다. Запутал вас чуть-чуть, скажу проще. Вот они благовествовали, старались заниматься миссионерством, но теперь этот объект благовестия стал героем, главным героем получается. 우리 한국 사람들이 그랬거든요. Вот как у нас в Корее. 네, 우리 한국도 서쪽에 있는 사람들로부터 복음을 받게 된 어떻게 복음의 어떤 도움을 받은 사람들이죠. Корея – это страна, в которую приезжали миссионеры Запада, благовествовали, и мы получали помощь от этих людей. 그런데 지금은 세계에서 뭐 두 번째인가로 선교사를 많이 보내는 나라가 되었습니다. Но сейчас Корея – это вторая в мире страна по количеству отправляемых миссионеров. 여러분들도 언젠가는 여러분들이 주인공이 돼서 이 카자흐스탄뿐만이 아니라 주변에 있는 모든 지금 이슬람권에 여러분들이 주인공으로 활약할 때가 반드시 올 거라고 저는 확신합니다. Я уверен в том, что в скором будущем вы тоже будете главными героями, будете миссионерствовать не только в Казахстане, но во всех, скажем так, мусульманских странах. 또 조금 쉬기 전에 왜 그러면은 이렇게 초대교회들이 급속하게 발전했는가? 몇 가지 이유가 있습니다. Есть несколько причин или факторов, почему первая или ранняя церковь так стремительно увеличилась или расширялась. 첫 번째는 마태복음 28장 18절 이하에 나오는 그 선교에 대한 명령 때문이었고요. Во-первых, потому что было повеление от Господа, Матфея 28 глава с 18 по 20 стих. 그러니까 교회의 사명이죠. Это была миссия церкви. 교회의 사명 중에 가장 중요한 것은 복음을 증거하는 것이죠. А самая важная миссия церкви – это проповедь Евангелия. 두 번째, 교회가 급속히 로마 제국 전체에서 많아질 수 있었던 이유는 이웃을 향한 사랑과 섬김 때문입니다. Вторая причина стремительного роста ранней церкви состояла в том, что христиане по-настоящему любили и служили ближним своим. 이웃을 사랑하고 섬기는 것이 교회가 가진 굉장한 강점이 된다는 거예요. И то, что христиане любили и служили ближним, это было по-настоящему сильной стороной церкви. 그렇죠. 세상은 날로 악해지고 그런 세상 가운데 선한 사람들을 만났을 때 그 사람들이 갖게 되는 감동 이런 것들은 굉장히 무엇과도 바꿀 수 없는 것이죠. Мир становится все хуже, все более жестоким. Когда в таком жестоком мире встречаешь таких хороших людей, как христиан, это не может не задеть сердце людей. 그다음에 교통수단이 이제 지중해라는 가운데에 큰 그 바다가 있었죠. 그 지중해를 중심으로 교통수단이 굉장히 발달했어요. Мы знаем, есть Средиземное море, вот вокруг этого моря была очень сильно развита в то время транспортная связь. 그렇죠. 배를 타고 그 지중해를 통해서 다른 나라로 아주 자유롭게 항해도 하고 편지라든지 이런 것들을 아주 빨리 보낼 수 있었던 거죠. Через Средиземное море на кораблях можно было отправиться практически в любое направление, причем успешно и быстро. 이게 교회를 이제 성장시키는 중요한 요인이 되었다는 것 꼭 기억해야 합니다. Поэтому помните, что это тоже один из важных факторов расширения или увеличения церкви. 또 하나의 요인이 있는데 Еще один фактор. 헬라어라는 공통어가 있었다는 거예요. Использовали один общий язык, греческий язык. 물론 라틴어도 있었지만 그러니까 여러 나라들 그 로마 제국 안에 있는 모든 나라들이 언어도 다르고 문화도 다른 민족들이 많았습니다. Была, конечно, и латынь, но свой народ имеет свои языки, там обычаи, устои, культура, у всех все свое. 그런데도 전염병처럼 이 교회가 번질 수 있었던 이유는 공통어가 있었다는 거예요. Но почему христианство или церковь могло так распространяться, как говорит этот Калавдий, как зараза? Потому что был один общий язык. 여러 지금 카자흐스탄이라든지 우즈벡이라든지 여러 스탄으로 끝나는 나라들 많은데 공용어가 있죠. Я знаю, что вот в тех странах, где заканчивается на стан, Узбекистан, Казахстан и так далее, у вас есть общий язык, да, о котором говорите? 러시아라는 공용어가 있어요. Русский язык, да? 자국의 언어도 물론 중요합니다. Но важен, конечно, родной язык. 그런데 공용어를 갖고 있다는 것 자체는 굉장히 기독교 전파를 위해서 중요한 요인이 됩니다. Но сам факт наличия общего языка – это вообще важный фактор, чтобы христианство могло стремительно распространяться.
네, 이렇게 해서 기독교 초대 교회가 로마 제국 안에서 번져나가는데 주후 300년 정도 경에 로마 제국 시민의 약 20%가 많게는 20% 정도가 기독교인이 되었다고 학자들은 밝히고 있어요. И ученые говорят, что благодаря такому стремительному распространению христианства в церкви уже в 300 году после Рождества Христа 15-20% населения Римской империи были христианами. 네, 우리 카자흐스탄 우리 선교 동역자 여러분들도 어렵지만 이런 초대교회의 어떤 역사들 가운데서 있었던 것처럼 그런 기독교 복음의 확산의 역사들이 우리 모든 분들에게 일어나기를 주님의 이름으로 축원합니다. Поэтому, 축복합니다. драгоценные соработники, которые служат в Казахстане в таких непростых условиях, желаю, чтобы могли также иметь такой же рост, прия пример с такой ранней церкви. 뭐 시간이 조금 남았는데 궁금한 점이라든지 질문이 있으면은 좀 몇 분만 받고 쉬는 시간 가졌으면 좋겠습니다. Немного есть времени, можете задать вопрос или что-то, если любопытно, и потом пойдем на перерыв. 한국에서도 수업 시간에 가르친 다음에 질문하라고 그러면은 조용하더라고요. В Корее то же самое, что у вас. Когда говоришь студентам, задавайте вопросы, там мертвая тишина. Лекция, говорит, пастор, слишком хорошая, вопросов не может быть. 우리가 생각하는 교회의 시작의 모습과 실제의 모습은 다를 수 있다. 이것만 여러분들이 기억하시면 이번 시간에 말씀드린 중요한 사안이 될 것 같습니다. Нужно просто помнить одну вещь, которую я сказала в начале. То, как мы представляем себе начало церкви, как это было на самом деле, это было разное. 중요한 건 진짜 모습이죠. Потому что важно то, что было на самом деле. Правда важна. 거기에서 여러분들이 많은 인사이트를 얻어서 적용하시기를 바랍니다. Желаю, чтобы это для вас было такое как впечатление или вдохновение, что могли это применить для себя. 좀 쉬었다가 할까요? Давайте на перерыв пойдем.